Вот смотрите, печенка у нас пропеклась. Все готовое. Всем привет! Заготавливаем древесину для нашего костра. Сейчас Алексей напилит таких небольших чурбачков, наколем и приступим к готовке. У нас шашлык из печени, печенки говяжьей. Сейчас будем готовить, все увидите. Зачищаем нашу печенку от пленок. Нарезаем. Смотрите, пленочки все сняли. Печеночку на вот такие пластиночки. У нас получились. Смотрите. Дальше будем заворачивать в бекон. Добавляем специи, соль. И все начинаем перемешивать. Вот смотрите, какая красота у нас получается. Сейчас будем загружать нашу печенку. Прям складываем нашу печеночку и начинаем заворачивать вот такой рулетик. Вот смотрите, вот такая у нас получилась колбаска, рулетик. И начинаем нарезать наши шашлычки. Вот смотрите, как это все в разрезе выглядит. Начнем формировать второй наш рулетик. Наливать наши рулетики, наши шампуры. Ставим наши шампурики на угле и начинаем обжаривать. Печенка наша обжаривается. Вот смотрите, уже появляется корочка. Буквально несколько минут и все будет готово. Обжаривать ни в коем случае нельзя. Печень вообще любит небольшую сыринку, чтобы она была сочная. Сейчас по-быстрому обжарим с всех сторон. В принципе, можно кушать. Перевернули. Обжариваем с другой стороны. И вот такая красота у нас должна получиться. Печень продукт очень нежный. Поэтому нужно готовить максимально быстро. Ни в коем случае не пересушивать. Переворачивать, чтобы у нас готовились со всех сторон. Этот краешек уже подрумянился, как видите. Красивая такая корочка получилась. Но печенка внутри еще сырая, так как она у нас в беконе и в жировой сетке. Поэтому готовим чуть подольше, чем без такой упаковки. Ну вот, шашлычки наши готовы. Снимаем. Вот
Вот смотрите, печенка у нас пропеклась. Все готовое. Будем пробовать. Пробуйте делать таким же способом. Ребятки, всем пока. До новых встреч. Пробуйте делать таким же способом. Получается очень вкусно, сочно, замечательно. Всем до свидания.